Александр Порфирьев, город Санкт-Петербург. Вас предупредили. Да. Такого не было. Было. Прошу, вам слово. Всем добрый вечер. Всем привет из северной столицы. Он нас проводил вчера снегом. Здесь так тепло и физически, и душевно. Спасибо жюри, спасибо зрителям. Ну и стихотворение, которое почитаю, называется «Звезда непленительного счастья». Моя четверка, как всегда, в ударе. Четыре сердца уместить в одно смогла броня. В солярном перегаре смерть задыхалась в воздухе хмельном. Их закружило в Курской круговерти. Мне тоже уготован этот путь. Остался метр или два до смерти. Снаряд грозился жизнь перечеркнуть, но он прошел левее. Значит, живы четыре человека в глубине, и гусениц натянутые жилы катки вращали. Скрылась в пелене вся панорама. Мой мехвод, дружище, вложил на рычаги остатки сил, что дизель на пределе он не слышал, и я через глушители завыл, но побежал вперед, поддавшись воле нечеловеческой, и ноздри клапанов втянули воздух запахами поля и крови механических полков. Пыль оседала. Матерясь, наводчик с боекладки, вытащив снаряд, приговорил кого-то там заочно из пушки концентрированный ад. Мне краску опалил. Потом еще. Я сбился счета, счет сводя с другими машинами. И кто-то тот же счет напротив вел. Эх, знать бы его имя, но здесь не до имен. В нем тот же страх. Сидел, навязывая бой, где мы не властны. Он мне не враг, и я ему не враг, но все ж готовые друг друга на запчасти мы разобрать. А дальше все в одно смешалось, завертелось в диком танце, кумулятивное вонзив веретено. Я оборвал жизнь, вложенную в панзер. Так завершился бой, и этот день. Остановился дизель, словно сердце. Четверка покидала душный плен моей брони. На ней живого места не оставалось. Красный горизонт топил в себе пылающий овал. Мой командир, взяв краску перед сном, на башне звездочку одну пририсовал. Мой командир, взяв краску перед сном, на башне звездочку одну пририсовал. Спасибо.